Всем привет! Clio 1.5, Clio 4. В левой стойке был просто, блять, ужасный стук. Особенно, когда похолодало. Стучало, что я только не делал. И суппорта думал, и рулевая рейка, и стойки стабилизатора, и сам стабилизатор, и на вибро платформу ставил, блять, машину, и техосмотр, да, с этим стуком я прошел. Никто ничего не мог выявить. Вот, пока стойку не вскрыли, и пока не достали опору вместе с подшипником. Подшипник сам по себе-то он пластиковый, а вот стук давал, как будто бы металл об металл, ребят. Вот она, блин, сама подушка. Она-то вся целая, она-то не болтается и не гуляет. Я подумать бы не мог, что вот этот вот подшипник, блядь, сопливый. А он реально сопливый, ребят, он пластиковый. Он давал такой стук, ужаснейший стук. Это даже ни о чем. Стук был вместе со скрежетом. Поначалу это проявлялось на кочках, а потом уже и на прямой. Вот, поэтому если у кого есть такая проблема на Renault Clio 4 и на Каптюрах, по-моему, стоят одинаковые стойки, имейте в виду, вот эта штука вам создает проблемы. И ничего больше. И пробег у автомобиля 200 тысяч. Стойки менялись 50 тысяч назад. Это делал предыдущий хозяин. Но я не уверен, менял ли он опору с подшипником. По всей видимости, что не менял. Имейте в виду. Всем добра и мира.